Начинаем говорить о истории адвокатуры стран Европы и Америки. Думаю, что начнем с Соединенных Штатов в силу того, что там история адвокатуры не насчитывает там длительного периода, потому что страна сама по себе молодая, это чуть больше 250 лет после ее образования, но она восприняла очень много из того, что было в судебной системе Англии, в адвокатуре Англии, потому что очень много людей, когда начали пребывать люди и поселяться в Соединенных Штатах, очень много было выходцев из Англии. Конечно, они принесли с собой то, что было в Англии, суд присяжных, адвокатская деятельность, организации адвокатуры. Но они вместе с тем установили и для себя очень жесткие требования к лицам, которые хотят стать адвокатами. Кстати, там это очень сложный путь к получению профессии. А профессия юриста, как бы она содержит в себе много возможностей для человека заняться адвокатской деятельностью, но заниматься и другими видами юридической деятельности. То есть вот такая широкая юридическая практика. Вот когда человек сначала заканчивает юридический колледж 3-4 года, потом еще 3 года проходит обучение в юридической школе. Таких школ в Америке, в Соединенных Штатах больше 200. А потом он для себя человек определяет, кем он хочет быть, потому что после вот окончания вот такой подготовительной деятельности он может быть и судьей, и прокурором, и адвокатом, и нотариусом. То есть глядя вот на этот перечень профессий, вот эта образовательная подготовка юридическая, она дает человеку возможность широкую возможность заняться тем видом юридической деятельности, к чему у него есть возможно, большие и способности и привязанности, и интереса. Кстати, по такому же принципу устроена адвокатура и в Германии, о чем мы скажем дальше, но, по крайней мере, в Америке это так. Там суд присяжных также действует давно. Кстати, они с самого начала, выстраивая свою судебную систему, решили, что им, скажем, такой орган, как Конституционный суд, не нужен. И в Англии он, его нет, вот, там обязанности как бы, функции Конституционного суда выполняют судьи Верховного суда, 9 членов Верховного суда решают вопросы, связанные с соответствием действующих законов Конституции Соединенных Штатов. Ну, адвокаты там организованы, действуют в составе фирм. И там эти фирмы порой насчитывают более 500 адвокатов. Но создают свои структуры, организационные ассоциации адвокатов в Штате. В штате. И вот эти ассоциации, они объединяются в американскую ассоциацию адвокатов, которая там насчитывает более 130 тысяч человек. Там очень большой такой аппарат, как бы упра управленческий аппарат. Э -э таким советом э управляется более 250 человек и вот осуществляют деятельность уже в своих фирмах, но подчиняясь как бы каким-то руководящим указаниям вот этих выборных органов. Соглашение, вопросы оплаты регулируются, в общем-то, соглашением сторон, но там есть очень детальная такая, более 700 различных таблиц, с указанием конкретных размеров гонорара, где указывается минимальный размер гонорара, который адвокат может получить за оказание юридической помощи. То интересное положение по поводу гонорара адвоката. Если, как говорят адвокаты, проиграл дело адвокат, он не получает вознаграждения. Интересная ситуация. Это несравнимо с нашей, так сказать, ситуацией, когда мы заключаем договор с клиентом до начала выполнения поручения. Ну, уже как получается либо достигается определенный результат, а иногда этот результат не достигается. Там возникают споры по поводу гонорара. Но по крайней мере вот такого положения, что при отрицательном результате по делу адвокат не получает оплаты. Это у нас такого положения нет, и я считаю, что это совершенно неправильно, потому что адвокат может приложить титанические усилия, много времени потратить на ведение дела. Однако ситуация, обстоятельства и другие какие-то привходящие обстоятельства не ведут не ведут к тому, что дело будет, так сказать, закончено положительно для его клиента. И лишать человека, адвоката, оплаты за выполненную работу, выполненную профессионально, качественно и добросовестно, я считаю, что это, конечно, неправильно. Следующей страной, о которой хочется поговорить, об адвокатуре этой страны, это, конечно, Англия. Ну, Англия, мы уже говорили о том, что... Адвокатура была образована в Англии в 1285 году, и как бы сразу они восприняли в своей судебной системе, в организации адвокатуры все лучшее, что было заложено в кодексе Истиниана, многое, многое, так сказать, использовали в своей деятельности, и сразу как бы адвокатура структурно образовалась. Сразу все лица, которые занимались адвокатской деятельностью, были поделены на две категории. Категория баристеров и категория солистеров. Хотя и подготовка одинаковая, образование одинаковое, но вместе с тем люди как бы входили в две такие структуры. Это очень существенное различие, потому что солистеры – это тот отряд правоведов, который занимался тем, что работал с клиентами, подбирал доказательства и подго проводил всю подготовительную работу для того, чтобы передать вот эти материалы баристеру. А баристеры выступали только в суде. Они имели право выступления в суде, и такого права не имели солистеры. И поэтому, как бы, Делили их вот на эти вот такие отряды, если можно так сказать, правоведов. И это длилось очень долго. Это длилось до 90-х годов прошлого века, когда понемногу начали как бы расширять права солистеров. Солистеров начали допускать в определенные суды, для того, чтобы они могли представлять интересы своих клиентов, а не только готовить материалы для баристеров. Ну, баристеры как-то как бы к этому относились без всякого недоброжелательства, потому что солистеры должны были проходить в течение года подготовку специальную для того, чтобы получить определенные знания для представительства интересов граждан в судах. Вот так, так было. Ну, а Адвокатура Англии за 9 веков, она, конечно, приобрела очень серьезный авторитет и выработала много очень интересных положений. Кстати, там профессия адвоката, она так сказать, оценивается обществом и определенными руководящими структурами тоже очень высоко. И для того, чтобы человек мог работать с судьей, он должен иметь стаж адвокатской деятельности практически в обязательном порядке стать членом Верховного суда надо 10 лет проработать адвокатом после того, что солисты проходят вот этот год переподготовки они еще дают, сдают так называемые 12 квалификационных сессий сессии специальные тоже экзамены, ну, для того, чтобы проверить, насколько они подготовлены к, к деятельности, которые выполняют баристеры и соответствует ли тому, тому э, статусу, который они будут занимать после э, того, что получат уже разрешение работать в судах. О которой мы будем говорить, это Франция. Франция, на мой взгляд, э, Занимает особое положение, если мы говорим об истории адвокатуры в других странах, потому что только во Франции, в семнадцатом 18 годах, разрабатывались вот очень подробные и очень нужные для адвокатов правила адвокатской этики. И вот Франция вот этим своим участком своей деятельности выгодно отличается от других стран. Если говорить о Франции, то тут надо сказать, что где-то в начале уже новой эры, первый, пятый век новой эры, да и государства такого Франции не было. Это была римская колония, завоеванная когда-то еще римлянами еще в начале нашей эры. И там действовало римское право, и, в общем-то, это такой, как бы, своей национальной государственности не было, они вот, были под игом Римской империи, а с V века нашей эры, когда эту часть территории называли Франции, образовалось государство Франция и уже начали развиваться все структуры, которые присущи для государства. Но ну, это и самоуправление, и судебная система, в том числе и адвокатура. Во Франции надо было иметь диплом лицензианта, так называемый диплом, который получал человек, окончивший высшее учебное заведение. И после этого принимал присягу и включался в специальные списки. Ну вот видите, эти списки, они существуют еще с Древнего Рима, поэтому Франция тоже использовала вот эти списки для того, чтобы как бы адвокаты попадали по месту их жительства, они вот попадали в такие списки и осуществляли там свою деятельность. Кстати, к ним предъявлялись очень высокие требования именно к, э, как к лицам, которые должны обладать безупречной репутацией. У них должно было быть, если он практиковал в определенном городе, э, французский адвокат, у него должно было быть постоянное место жительства, притом не просто снимать, а иметь э, квартиру на праве собственности, даже подчеркивалось, что они должны были не только квартиру иметь, но и даже мебель в ней. Французским адвокатам запрещалось ходить в разным неприличным злачным местам, которых во Франции было много. И даже одно время там такой интересный есть нюанс, когда французским адвокатам запрещалось носить усы, Адвокаты могли работать либо самостоятельно, либо работать с другими адвокатами, вместе объединялись структуры, которые называли, назывались ордена, орден адвокатов определенной местности, и поэтому вот строгого как бы такого определения в каких условиях и в какой структуре работать адвокатов не было. Адвокат сам эту структуру для себя выбирал. Начал с того, что сказал, что французские адвокаты внесли существенный вклад в разработку правил адвокатской этики, они были изданы во Франции, до правила адвокатской профессии во Франции, они были изданы в 1820 году, очень обширный свод таких морально-этических норм поведения, которые нам не мешало бы использовать в своей практике сегодня. И, кстати, вот эти нормы адвокатской этики использовали и наши предшественники, присяжные адвокаты. Для того, чтобы показать вам, какие определенные требования и положения французские адвокаты включали в этот свод правил адвокатской этики, они постоянно подчеркивали, что адвоката... Отличает от других любовь к труду и постоянное совершенствование. Звание адвокатов, они говорили, излечивает от лени, и адвокат должен рано вставать. Даже вы высказывали такое суждение, что если в слоге весь человек, то в честности весь адвокат. И они даже для адвокатов не подходит Честность в общепринятом понимании вот этого слова для адвокатов – эта честность должна доходить до щепетильности. Предупреждают адвокатов, что нужно избегать всяческих бесчестных средств защиты и деловых отношениях. Они даже говорят, что притворство и умолчание – это тоже ложь, расценивалось как ложь и было недопустимо. Они вспоминали всегда выражение Аристотеля – лжецы, даже когда говорят правду, им все равно не верят. А во Франции доходило до того, что честность адвокатов была настолько безупречная, что французские судьи могли верить адвокату на слово, даже если он не представлял доказательств. Настолько высоко ценились это слово, но это надо было такое доверие завоевать, для того, чтобы можно было принимать на веру все то, что излагает адвокат. Германская адвокатура, ее начало как бы образования следует исчислять с 15 века, когда король Фридрих Великий издал судебные уставы. И суды по этим уставам перестали зависеть от монархов. И он сам в этих уставах просто записал, я решил не вмешиваться в судебные дела. В суде должны говорить законы и молчать монархи. Адвокаты раньше были, вот до этого, до, этого, до этих судебных уставов, они были в качестве советников, помощников, судей. Но, однако, боролись за свои права, за то, чтобы объединяться в специальные структуры. И вот уже только в XIX веке, примерно в то же время, как и в России, было принято положение адвокатуры, которая предусмотрела независимость адвокатуры от государства и суда. А уже в 59, 1959 году было принято федеральное положение об адвокатуре, и к, деятельности, к адвокатской деятельности допускались лица, если они соответствовали закону о судьях. И вот тогда мы, я уже об этом сказал, когда мы... Говорили о истории адвокатуры Соединенных Штатов, где как бы получение профессии юриста давало очень широкие возможности человеку занять любую должность, работать судьей, прокурором, адвокатом или нотариусом. И здесь то же самое, значит, когда уже человек получал необходимое образование то мог думать и о выборе той профессии, которой он хочет посвятить свою жизнь. Но сложный путь в адвокатуру, конечно, существовал и здесь. Это курс юридических наук на юридическом факультете за государственных экзаменов. Потом практика три года в суде, прокуратуре, нотариате. Вот эта трехгодичная практика, она давала возможность человеку определиться, кем он хочет быть, к чему у него больше способности проявляется. И вот три года вот такой подготовки за это время из государственного бюджета им платилась соответствующая стипендия в течение этих трех лет, пока они учились. Ну и после этого опять нужно было сдавать экзамен. И уже с избранием должности он приступал к должности либо судьи, либо прокурора, либо адвоката. Ну, а адвокаты, вот по, по сути, они организованы по нашему принципу. Он э, входит в состав той палаты, той земли, на которой он осуществляет свою деятельность. Это специальный такой, э, как бы, водит орган, избираемый. На четыре года 7 человек, которые руководят э, вот этой структурой адвокатской, рассматривают споры и так далее и так далее, организовывают всю деятельность. Ну, а в отношении гонорара устанавливается соглашением сторон, но существуют определенные тарифы, вот так называемая такса, на которая была и у нас когда-то. Когда в старое время в Советском Союзе, ну это определение, определение идет, и установление определенных размеров гонорара, это присуще еще адвокатуре, которая организовывалась даже на рубеже до новой эры и нового тысячелетия, когда различные государства и устанавливали определенные системы оплаты, которую адвокат мог получить за выполнение того или иного поручения с учетом сложности дела, опыта адвоката и так далее, и так далее.